микрокристаллы песка. Если материал взят из середины блока вырезанного и включается внесение этого песка другими, как артефакты, другими техническими методами, то это является доказательством, что покойник утонул. Вот. Разрушение э, тканей э, почек очень сложное э, и крапотливое. Очень часто посылают почку с неперевязанными воротами, часть почки, с, со снятой капсулой. И, и поэтому достоверность э, исследования почек э, э, иногда приближается к нулю. Мы уже постфактором ничего не можем изменить. Но, исследовав, допустим, э, микропрепараты почки мы можем иногда найти, но очень редко мы находим тоже микрокристаллы песка в полости извитых канальцев. Вот так они, эти микрокристаллы выглядят. Для того, чтобы установить место утопления, мы используем содержимое жидкости крыловидной кости. Там встречаются всевозможные посторонние отключения. И тот же песок, водоросли, нитрит, яйца, споры. До сотни и больше разных именований. Тех ингредиентов, которые сами по себе не перемещаются. Такие как, допустим, грибки одноклеточные бактерии нами практически не учитываются, потому что это ахера. Ну так вот, за период с 2000 года по 2012 3560 исследований эффективности кости мы произвели. 1985 почек. Легких мы исследуем при разрушении минимально, потому что а, а, ответ э, ставит много вопросов. Вот э, то, что мы видим в виде легких, допустим, спора э, сосны. Очень красивые препараты, и можно даже установить э, время э, спора образования у сосны и время утопления труба, и даже если он сильно гнилостный, изменен. Кроме этого, мы можем встречать различные споры, как грибов, так и водорослей, всевозможные растительные включения. Как, как э, медузы, ракообразные, диатомии и прочее, прочее, прочее сравнивая их, допустим, с жидкостью забранной из места утопления трупа, можно провести сравнительный а анализ места утопления. И иногда при размножении какого-то вида, э, даже время. Вот где-то вей, которые э найдены, допустим, и, и, и в бочках, и э... да, кстати, для стерилизированных трупов подходит только костный мозг длинных гли трубчатых костей. исследуя ее, где-то порядка 10-15% мы находили диатомии и находили микрокристаллы песка. Они настолько мелкие, что они проходят в кровеносное русло при форсировании, при утоплении. Воде. Это очень красивые водоросли, жидкости королевской кислоты, циклопы, активные. Э, вот э, смотровая таблица, э, которая подводит итог всех наших э, исследований. Э, значит, доказательно, где топовые воду нашли или как кристаллы песка. Остальное все э, встречается редко. Кстати, я сколько говорил с коллегами, э, никто практически не, испо не, не исследует кровь э, правого сердца. Она, стоп, э, если хорошо правильно изнять э, шприцом кровь из правого сердца, то это... Почти 100% и, и, там, находим на диатомии или микрокристалла песка, это очень большая достоверность утопления. Даже у сильно гнилостно измененных трупов. Ибо иначе как при жизни попасть они туда практически не могут. Э, очень легко работать с кровью. Почка э, требует очень много вложений, времени, сил. Э, а кровь... Значит, уксусной уксус, теплотой, потом центрифугируется, отмывается дистиллированной водой, и, пожалуйста, осадок вы можете исследовать буквально через полчаса после получения крови. Так, ну вот это выводы, которые я э, сказал. И спасибо за внимание. Это наш коллектив в прошлом году. Вот коллектив. Сегодняшний. <связываю> Спасибо. Все Спасибо. Какие вопросы? Нет, вопрос, вопрос. Пожалуйста. Знаете, вы что считаете, что э, пребывание трупа в воде, при пребывании трупа в воде, пассивно вода не проникает в легкие? Вода пассивна, да. Легкие проникают. Но отводят... песок високофитровый. Он не может попасть в, в альвеолы, в э, агулярные башни, бешки. Ему, ну он э, тяжелее, он, э, там нет течения, понимаете? Он может идти только с течением или столько Тут Может находиться там, где будет такое течение, что вам и не светит. Конечно. Ну, я считаю, что легочной показатель не достаточно. Ну ладно, легочной, я с вами согласен, легочной. А все остальное его Спасибо. Ouvert, Спасибо. Владимир Александрович, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, а, как вы разрушаете органы, с помощью чего? Ну традиционно дескоты э, серная э, соляная с добавлением перекиси водорода. Я зорк не шуми. Если его разрушает. то вы не знакомы со способом разрушения, который у нас используется Нет. Доцент Да Сантнай пожалуйста. У меня два вопроса к вам. Первый вопрос. Пресная морская вода. Здесь нет, мы ну, не ваши проводились. Э, мы, пресный, мы, у нас очень много разных всяких водоемов. Мы не дифференцировали э, речную, озерную, э, морскую. Тут э, даже при удобрении ванной мы можем находить э, микрокристаллы. Ленинградца, Санкт-Петербурга, о нефтепродуктах, загрязнения воды, которые такой же может быть. А, но мы есть, все, все, цели, ты, все и... включения, которые происхождение не могли установить, трактовали как гетерогенные включения. Цель у нас другая была немножко поставлена. Не исследование водоемов, а исследование нежизненности Спасибо. Спасибо большое. В докладу приглашается Савченко Максим Анатольевич с докладом ⁇ Исследование поведения гидротехники ⁇